дуже конкретно. механизм. Уважаемые друзья, я хотел бы сказать вам, напомнить, что когда у Кимрибея спросили молодые писатели, на кого им равняться в своем творчестве, он ответил, равняйтесь на мастеров прошлого года. Сказал, соревнуйтесь с мастерами прошлого. Я просто вот сидел, слушал, что как здесь предлагается, да, какие-то новые вещи есть, но какие-то вещи уже наработки которые существуют сто лет. О том, что говорил Алексей Иванович про горизонтальные связи, это очень важная вещь. Это действительно очень важная вещь. И когда Кад Станиславского заехал в Америку в 1923 году. И эти связи породили столько сказать, информации, и столько любопытства к этой школе, вообще к традиции, и столько потом родилось последователей. Другое дело, как мы себя, себя там ведем, куда мы приезжаем, интересны ли мы там и хотят ли нас пригласить. Вот здесь нужно подумать. Когда вы знаете, что у нас есть господа, которые только говорят только о деньгах или о чем-то, о проблемах, а людям там совершенно неинтересно уже эти, так сказать, эти темы. Они хотят восприятия искусства, они хотят человеческого общения, они хотят красоты, а мы их нагружаем своими какими-то проблемами и так далее. Сейчас время отпусков, поэтому я вас призываю. Вы будете расширять горизонтальные связи. Говорите о том, какой прекрасный химик становится красивый, какие здесь хорошие люди и так далее, какие, так сказать, у всех мечты, что мы нормальные так сказать, люди, цивилизованные. О горизонтальных связях. Я снимался с Эдуардом Евгеньевичем Марцевичем, ушедшим, к сожалению, нашим великим артистом малого театра. И поскольку была возможность сидеть и ждать там кадра своего полдня. Мы с ним говорили очень на разные темы. Он говорил о режиссуре, и о своем актерском мастерстве, о Лоренце Ликье, когда он приехал в Москву, его показывали как первого гамлета и так далее. Но он мне сказал, Виктор, ну вы смотрите, говоря тому, что Юрий Михайлович Соломин снимался у Курасавы в фильме Дерсу Зала. Мы каждый год имели возможность по приглашению Курасавы ездить в Японию. Но Курасава поставила один, одно условие. Вы за год готовите один спектакль русской классики. Потому что мы, японцы, хотим смотреть Чехова, Горького, ну так Толстого и все. То есть за год любой театр может подготовить, но ну, небольшую хотя бы классическую, да? если есть горизонтальный спрос. То есть если вы на личных контактах можете договориться, после этого вы можете потянуть еще какой-то интересный или еще. Вы меня простите, при Советском Союзе, ячейка Союза театральных деятелей в любом провинциальном областном театре, так говорила, значит так, вот члены СТД, вот смотрите, на год нам дали поездка творческая Москва, Прибалтика, Петербург, там, куда поедешь. А, ты ездил туда, значит очередь твоя. И это нормально, справедливо. У нас, допустим, фестивальное движение международное. не государственный театр может выехать по какой-то разной Нет. Нет. За свой счет. За свой За счет. Опять же, горизонтальное развитие. Правильно. На личных контактах. Совершенно правильно. Но государство к этому никакого отношения не имеет. И город. Зачитайте тоже вопрос, выдающий. Но эти спектакли отсматривают, вас не пустят просто так. Конечно, да, конечно. Но об этом никто не говорит. Да, да, конечно. Теперь смотрите, что касается зданий. Здания. Неда очень правильные вещи говорит, и здания действительно нужно отсматривать. Но вот есть категория зрителей, да, с которыми я лично встречался, которые мне говорили, мы богатые люди. И мы не хотели Смотреть какой-то бомжизм в каком-то сарае. Мы хотим прийти в театр, мы хотим сесть в нормальное кресло, мы хотим видеть буфет и так далее. Я понимаю, это новый класс буржуазии или старый класс буржуазии. Но такие люди тоже имеют право. Так сказать, и они тоже хотят смотреть не только лишь э, наши, э, ну скажем, экспериментальные работы. И я таким людям отвечаю постройте еще один театр в Киеве. Только не надо говорить, такого чудо фашистского режима строить. Такое огромное, что-то огромное. Говорит, а у вас есть какой-то ну, как бы проект? Вот, есть какое-то здание в, в Украине, которое могло бы быть для архитекторов образцов? Я говорю, есть в Сумах два театра в Щепке. Один огромный, а другой маленький, в котором еще Михаил Свящепкин выступал, который сейчас купил такой колодец выходишь говоришь так тихонько и все слышно акустика такая совершенно потрясающая как в шекспировском театре я не знаю просто мечта не надо не кричать не форсировать те люди которые занимаются вокалом они понимают о чем я говорю, я говорю не надо для киева огромное что-то строить вот что-то маленькое для киева постройте пожалуйста такой театр который не будет занимать один театр да, Это не да, по поводу дома актера. Есть хакеры дома актера где да. два зала, да. или, дом или дома актера трое Или дома актера переполнено. просто переполнены а спектаклями. Сейчас, сейчас, сейчас еще город еще туда уже, уже столько коллективов туда натолкал, что нас просто сейчас. мы, которые поставили спектакли под это помещение, мы э, просто настолько ограничены. И последний вот вопрос, это, я понимаю, что все сидят в социальных сетях и в основном информацию считывают с компьютера и так далее. Но я хочу обратить внимание все-таки на ту же древнюю традицию, но она хорошая. Это печатание театральной литературы на Украине. Вообще театральной книги нет практически. Вообще. Вы меня извините. Это просто посол. Мы говорим о каком-то просвещении. Да ну ничего, переводной хорошей литературы нет театральной. А ведь книги великие выходят, просто великие.